Чем опасен храп? Храп– это слабость небной занавески. Это тот язычок, который у нас болтается в глубине в глотке. Когда у нас постоянно течет по задней стенке слизь, это хроническое воспаление. Танзилит. Со временем, если воспаление усиливается, храп перерастает в апноэ во сне. Это когда человек в течение одной, иногда 2 минут не дышит во сне. Это опасно тем, что случается глубокая гипоксия, это приводит к инсультам.